Всем привет, Катя. С вами Катя Племяхачева. И сейчас будете разыгрывать девочку. Хотя я не могу, не хочу переодеваться, просто так. Так, мы идем к мне домой. Только поэтому я не знала. Может просто Кате написать. Значит, идем. Так. Ай, ладно, я беру, все, мне надоело это все. Беру вот эту вот штуковину. А теперь побежали. Сюда мы идем. Да, мы идем. Простите, что говорю, просто иногда горло такое. Так, вот так. Так, идем ко мне домой. То есть уже давай идем к кроватке. Меня подлагивает чуть-чуть. Так, даем ей попить. Я вижу. Пошли. Пей. Вау. Спасибо, давайте напишем. Теперь я хочет в школу. Где? Эй, девочка. Алло. Ты вот так. Простите, я просто не выспалась сегодня что-то. Так, ходим, идем с водичкой. Мы побежали. Где она? А, вот, на меня ванной тусуется. Держи. Давайте добавим ее в семью. Все. Так, ребята, если найти этот скин, то значит это я. Ну и мой никому, Катя, ты не хочу. А то что, проверьте некоторые, что это может быть мой фейк. И да, не надо дарить мне подарки всякие, мне не надо, мне вообще не нужны. Так, возьмем ее яйцо. Ты что такая шустрая? Ага, она хочет пить и спать в школе. Телепорт. А, вдвоем пить захотели. Ладно, сейчас дам. У меня есть вода. Дам, думаю. Тогда мы сейчас ей так. Сейчас уложим ее яйцо спать. Простите за так голос. Подожди водички. Когда у нее будет вода? А, вот. Так, все, теперь она хочет. Так, теперь будем поить. Так, вот. А я ложу сюда, вот там. Выше его видно. Так, все прекрасно, ждем. Пей. Пила? Молодец. Ждем. Пума. Вот ее пума. Тебе пума полюбилась. Девочка, тебе нравится пума? Угу. Какая-то девочка орет. Что она там орет? Решетки. То. Решетка, то. Так, давайте погнали. Ой, да, куда же мы пойдем? Пойдем домой, потому что... Ага, пума. Берем ее пуму.
Так, давайте, давайте покатаемся на моей кенгурушке. Ну, не кенгуру, ну, это не питомец, это такая вот попрыгушка. А я знаю баг, один, смотрите. Так, что он там печатает? Пожалуйста. Сейчас баг сделаю. Сейчас баг сделаю. Так, делаю вот так. И вот так. Потом еще раз. И еще раз. Прикольно, да? Смотри. Я сейчас. И вот я снова тут. Так, давайте. Кстати, прикольный баг я его только что показала. Ой, только он недоделанный чуть-чуть. Ай, ладно, так сойдет. Давайте. Мы уже у себя дома. Так, эту штуку надо брать. Вот она. Так. Так, давай. Вот мы дома. Мы дома. Гуляй. А. Так, сейчас я ложу в кроватку, потому что она сейчас спать захочет. Все, спи. Так, ждем. Здесь вот что-то деньги получила. Было такое, что деньги не получилось. Это что я выполняю задание. Так, а я сейчас пойду вот туда вот делать ремонт. Так, вот здесь надо сделать как-то. Так, это сделал тут вот такие стенки. Чтобы если что не упало. Белые. Так, стену не сделаем, потому что многие могут свалиться, просто свалиться, я же не назвала. Можно ли это? А ладно, я не буду делать полностью стену. Но вот так вот. Так делаем стенку. И вернусь после того, когда делаю стену. Вот я вернулась, такую стенку сделала. Я еще фонарики хочу возле стенок поставить. Но сейчас я хотела мыться. Идем. Мою. $20. Тут $5, если что. Идеально. Все, давай, иди сюда, иди ко мне. Иди ко мне. Сейчас возьму кучу воды, если на всякий случай. Так, ну, у меня подарков не хватит. Так, ага. Погнали. Здесь площадки, я уже признаюсь. Что я сейчас хорошо знает ли она меня. Если нет, то... Ну, я все равно подарю подарок. Что? Я не понимаю, что... Я не понимаю этих решеток. Вот здесь я написала, вот это вот написала. Лера, тикто. Ищу ЛП, пиши я. Так, побежали. Ой. Аккуратно. Ничего. Вот так вот. Так. Гуляй, запишу. Следи за голос. Это так бывает. Так. Ждем.
Хочбак. Хочбак. Напишу. Давайте сюда. Смотри, вот такой вот баг. Смотри, прикольно, да? Так вот. Вы. Знаешь? Вот сейчас мне просто интернет подлагивает. Катю Плей Михачева. Ты знаешь Катю Плей Михачева? Это я. Да я могу. Штука вот. Давай. Сейчас меня лагает. Если видишь, меня лагает. Знаешь? Ну, давай, отвечай. Тут пацан залагал. У меня если не лагает, вот. Нет. Ну ладно. Просто это я. Просто это я. Просто это я. Ты его видел. Ты видел. Давай. Так, девочка, если ты смотришь вот это видео, хотя ты меня даже не знаешь, что если ты смотришь это видео, то ты везунчик. Так, давай трейд кидай. Кидай трейд. Что-то она не очень-то разговорчивая. Так вот, держи тебе подарочек. Держи поводочек. Держи пушечку. Так, вот. Вау, не надо. Ну не надо мне подарки дарить. Не надо. Не надо. Ну прошу, не надо. Мне не надо ничего. Дарю. Ты видео. Ты видео. Пока. Ладно, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.